Привет, подписчики моего канала. И сейчас я покажу, как сделать самую дешевую качелю. Смотрите, нужна доска и веревки. Берем доску. Надо такие две веревки вот поделить ее. Берем доску. Вот так вот сейчас тут. Только одна проблема будет, ребята, она будет завязываться. Ну ничего страшного. Так. Вот сюда досочку вот так вот ставишь, эту петельку, и вторую тоже ставишь. Вот. И получается вот такая качеля, вот. Сейчас мой брат подтриск делает ее. Вот так вот. Видите, вот так вот она работает. Ладно, Андрей, иди давай. Я последний раз. Хорошо. Все, Андрей? Да, все. Я тут буду кататься. По очереди будем. Давай, садись. Ой. Вот так вот садимся, ребята. Вот. Садимся. Вот так вот. И сейчас покатаемся. Блин. Сейчас, блин. Я буду. Вот Андрей сейчас поддержит. Держи Андрея. Да. Давай, поверни на меня. Поверну. Нет. Давай, держи. Вот, смотрите, ребята. Как можно откачиваться, если он у вас есть? Она не ударится от этого дерева. Не убейтесь от дерева. Ладно, зрители, всем пока, ставьте лайки, пока-пока. Вам тоже всем пока.